Друзья, приветствую. Вопрос от подписчика. Уважаемый Александр, на выдохе слышу свистящие звуки за грудной клеткой, за грудиной. В основном это на выдохе. Хрипы слышны на расстоянии, особенно чувствую, когда я сплю. Что это может значить, о чем это говорит? Это называется экспираторная одышка. Связана она прежде всего со спазмом бронхов и накоплением слизи. Обычно эти состояния совмещаются, спазм и накопление слизи. Это бронхиальная астма прежде всего, хронические неспецифические заболевания легких, ХНЗЛ. В основном поражается бронхиальное дерево, верхние дыхательные пути. Слизь накапливается, и воздух, проходя через слизь, вызывает характерные свистящие, такие булькающие звуки, которые действительно слышны на расстоянии. Поэтому, если вам тяжело выдыхать, если эти симптомы усиливаются к вечеру, то вам стоит обратиться к пульмонологу, провести дыхательный тест и выявить нарушение или отсутствие заболевания верхних дыхательных путей, особенно бронхиальной астмы. Напомню, что существует инспираторная одышка, когда человеку тяжело вдохнуть. Как правило, инспираторная одышка на вдохе возникает при заболевании сердца. Застойное явление в малом круге кровообращения, в легких. В отличие от экспираторной одышки, человеку тяжело находиться в положении лежа. У человека есть симптомы заболевания сердца, нарушение ритма, отеки ног и так далее. Обращаю ваше внимание, что экспираторная одышка – это про заболевание верхних дыхательных путей и легких. Инспираторная одышка – это заболевание сердца. В первом случае обращаетесь к пульмонологу, во втором случае к кардиологу. Берегите себя и свое здоровье. С уважением, Александр Падалко. До встречи.